9:30, вечер. Сегодня у нас 2 августа, день ВДВ. Всех причастных поздравляю. Выбрались с сестренкой в лес. Решили сегодня встретить рассвет, что называется, в лесу. Кои-то веки. Рыжий зверь еще чешется. Называется Дунай. Он хороший. Там у нас разбросаны вещички. Приберемся, согласен. Некрасиво выглядит. Здесь у нас в запасе дров. Ничего не губили, все одни сушеные валежины. Солнце садится. Кузнечики стрекочут. Красота. Мы сегодня так-то много сделали. Много, конечно. На кладбище сходили. Это очень, да, и немалую работу там провернули. Сколько часов там было? А сколько мы там были? С 12, считай, да? До 4? Да. Да. Конечно. А что, мы повыпололи все? Да, выполоть. Поправили гробницу, памятник. Да. Покрасили все. Да, еще покрасили. И всех проведали. Да. Много там нас. Я даже до бабушки дошла. Ну как это? Бабушка тоже у тебя была, это самое, не последний человек в жизни? Ты ведь ее это самое, у нее тоже была? Была, жила, так я из этого и неудобно. Я вот, знаешь, потом уже и как бы не ходила вся, а с другой-то стороны детство было, и все. Как-то заходила перед смертью, как-то раз памперс меняла и шла. Ну ты ведь в садик тоже не ходила, как и я, да? Ну да. Так все у бабушек. Так я и говорю. Все у бабушек. Они у меня всю жизнь смены ходили, да. Да. Хорошие бабушки, худые, все равно они были. Ну, наше все было. И потом, когда начинаешь взрослеть, начинаешь осмысливать, что неважно, ведь там, чья бабушка, не бабушка она была, она родилась. И конечно. Вот такое небо над нашей головой. Ни одной тучи. Сегодня один день. Вообще-то считается день грозовой. Но, слава богу, никаких туч. Глубокое синее небо. Легкие белые облачка появились только к вечеру. Кузнечик, как красиво. Трещик мошкары, конечно, блин. Ужас. Но мы уже растопили костерок. И процесс пошел. Опаньки. Вот так. А я лежу. Я вообще люблю лежать у костра. Кто не любит, это интересно. Не знаю, Люда не любит лежать. Люда все время ходит. А я лежу. Я жду дыма. Дыма мне прокоптится. Сейчас мы попробуем разогреть гречку с курочкой. Вот на той сковородочке. На живом огне. Сковородка еще такого испытанию не подвергалась. Сейчас попробуем. Ну, будем надеяться, что все выдержит. У нас уже вечер. Совсем вечер. Солнце практически село. Практически. Да. Хорошо. Собака уснула. А мы еще не спим. Ставить, я не знаю. Вот на любые две жердочки поставим. Сейчас и все. Много. Ничего страшного. Сейчас поставим вот так и все. Так, нам главное это. Может тогда с крышечкой? Давай с крышечкой. Крышечка, это, наверное, от кастрюли. Она универсальная. Понятно. Ну, то есть китайцы жопятся две-то крышки сделать. Я думаю, почему это кастрюля, сковородка, понимаешь, из кастрюли в сковородку, и ваша крышка одна на двоих. Конечно. Все задумано. Сэкономили. Все, конечно. Ну, хотя за компактность им спасибо. Из-за этого они придумщики, конечно. Видишь, сразу зашипело. А вот и туман пошел. Стало холодней. Испарение. И, пожалуйста. Красиво. Вот так. Туман и красные облака. Красиво. Кузнечики просто не перестают. А смотрите, какими полосами идет туман, да? Шикарно. Собаки лают. Деревня недалеко. Мы далеко не ушли. Совсем рядом. Когда-то это место называлось Выгорода. Здесь паслись коровы. Но уже лет 15, наверное, коров нет никаких. Некому их держать стало. И все это постепенно зарастает. Ну уж какие деревья вымахали. А когда-то здесь было ровное, чистое место. Вон там шла дорога в лес.
Туда мы ходили за грибами, когда был маленький. Да и не очень даже маленький. Да. А сейчас, ну вот выкосил кто-то, не знаю. Спасибо доброму человеку. Можно посидеть. Вон какие березы-то вымахали. Вон какие. О, какие. Взлетает сизый дым, а нам с тобой не спится. Сидим вокруг, молчим, а мы сидим, сидим, молчим и думаем о том, что все уйдет, как этот дым, и больше ни о чем. Трещит, резвится, и искорки летят, и отблески на лицах задумчивых ребят. А мы сидим, сидим, молчим и думаем о том, что все уйдет, как это. Сейчас 2 часа 43 минуты. И мы решили, что пришло время сварить супчик. Что-то холодно стало. Так, супчик. Как я не знаю закрываться? Все закрылось, оно не завинчивается. А я откуда знаю? Оно просто закрывается. Как ставить? Прямо берешь кастрюльку и ставишь. Значит, что у нас в рецептуре супчика? Супчик у нас будет сегодня вкусный. Картошка, морковка, капуста и курочка. Все практически наисвежайшее. Значит, варить решили на печке-щепочнице. Почему? Ну, потому что хочется попробовать, потому что Люда еще не пробовала на этой печке варить. А костер горит, а собака с нами. Жизнь прекрасна. На небе луна. Вот, ребятушки, обратите внимание, супчик съеден. Сейчас еще чай скипит. Мы все убрали. После нас останется только небольшая проплешинка у золы. Вон, видите, вода стоит. Сейчас все зальем. И пойдем домой. Ну, еще не скоро. Еще полчаса-то как минимум здесь побудем. Ночь прошла прекрасно. Люда, скажи. Да, конечно. Лачага ты у меня. Сколько всего умного и важного мы сказали. Вы бы знали, ребятушки. Только в лесу можно поговорить от души. Хотя было немножко боязно. Мне. Так, ну вот сейчас все прогорит, оставшееся. Все, так сказать, пластиковые отходы мы все сожгли. Слава богу, видите, догорают последние одноразовые тарелочки. И чай. Надо посмотреть, скипел или нет. Вот такие вот у нас туманные утра. Утро, туманное, утро. Там-то вот так. Хмельное. Да, как будто река рядом. А реки меж тем рядом нет. Но есть пруд. Вон там. Но мы туда не идем. Мы домой идем. С чувством глубоко выполненного долга. Радостным ощущением. Это не мы. Вот это не мы. Но мы возьмем и выкинем. Потому что мы всегда так поступаем. Правильно. Уж такие мы хорошие ребята. Что это за домик? А домик — это мой бывший дом, в котором я прожил 22 года. Вон 2 дерева, значит, не 2, а много, которые посадили мы с отцом. Вон колодец, который мы делали. Дорога подъездная, которую тоже мы с батьком делали. А теперь мы здесь не живем. Ну что ж,
Все в жизни меняется. Ну ладно, спасибо всем, кто был с нами. До новых встреч. А вот идет моя сестра Люда. Мой лучший и главный друг на этом свете. И мой компаньон в этом туристическом походе сквозь туман. Сейчас она уже слегка переоделась, но вообще-то она замечательный человек, а турист каких еще поискать. Вот так. И Тильда, я сделаю монтаж. Я верю.